Мы смешные коты и лучшие приколы для вас. Готовьте чаеку и поехали!
Вот где она спит, да? Молодой человек. Молодой человек. Пора проспаться. Эй. Как красиво спит, да, вообще? Какое классное местечко, а? И что самое главное, безлюдное. Можно хоть ненадолго расслабить свои булки. Хотя хер тут расслабишь. Нам надо телегу толкать. Иди сюда, я тебя обниму. Иди сюда, я кое-что на ухо скажу. Иди сюда, дай в тебе мороз растоплю. Иди сюда, я тебя жду. Иди сюда, я тебя обниму. Иди сюда, я кое-что на ухо скажу. Иди сюда, дай в тебе мороз растоплю. Иди сюда, иди сюда. Да что вы тут делаете, а? Что вы делаете-то? Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.